Эти свои работы прислал мне Олег. Вот просто Олег. Ну, ты их держал. Думал, что просто Олег мне какой-то фильм принесет, расскажет о себе. Вы представляете, смотрите, что он утворяет. То есть, ну, беседки, работа на очень высоком уровне. Это реальный специалист, мастер и с большим будущим. Представляете, ему уже пофиг, что делать. Он дома может сказочные делать. А это уже реальный бизнес. Смотрите, беседки, дома, башенки. И самое интересное, ему дают эти работы делать. Ну, дело в том, не могу я их долго держать. И я их вот выставляю, показываю, потому что ну, я их не удержу, потеряю и забуду. А надо показывать таких мастеров. И, конечно, просьба ему, если он увидит свои фильмы, ну пускай выйдет, да, напишет хоть что-нибудь. Смотрите, какой камин. Ну, бляха, слов нету. Смотрите, какая красота. То есть и формы, и размеры, и опять ну, все хорошо. И смотрите, домик, ну все хорошо. Пускай выйдет, расскажет о себе, кинет фильмы, расскажет о своем, где это делается, в каком городе. То есть, ну вот смотрите, и фонтанчики он делает, и рыбки, то есть и покраска у него великолепна. То есть, ну, видать, у него багаж художника, скульптора. А это уже ну, фильм короткий, и я уже под эту марку кину там 3, 4, 5 скульпторов. Это Юра Спиридонов, мой друг хороший. И вот он у меня был за мастерской. Потом он вырос до очень хорошего мастера. И не только мастера, а и бригадира. И он уже там десятилетиями, сколько там, 15 лет работает в Москве. Вот он такие работы делает. Гляньте, какой осьминог, скалы, гроты. Ну, просто это экстра-класса специалист, который может не только делать, но еще рулить. И он может руководить. А это тоже много чего стоит. Он, видите, какие у него там, будем работать, это Египет какой-то. И опять это ж дача, будем говорить, в России. А это у меня еще есть мой хороший ученик Ильдар. То есть, представляете, как повезло, около меня сколько реальных специалистов. И вот я под эту марку кину ну, его работы. Ильдар, вообще у него 3 класса образования. То есть он карандаша в руках не держал. Ну, понимаете, он так любит работать, что ему пофиг, что делать. И пофиг, где делать. Вот представляете, он в Николаеве фигачит, уже забетонировал весь Николаев. А рядом куча специалистов, которые кончили там Мухинское, там эти какие-то университеты. И они сидят там за бутылкой водки и говорят, это примитивизм, понимаете. Вот он примитивный, ну, делает тысячи квадратов. И самое интересное, он только выставляет счет, он даже не договаривается за цены. И у него такой уже авторитет, что ему эти просят деньги оплачивать. А это вот еще у меня есть такой парень, Очереднюк. Он пошел по таким миниатюрам. Да, у него, конечно, есть и... Опять тоже у него 3 класса образования, но у него школа мужества другая. Ну, по телевизору это не скажешь. Ну, вот он делает такие малые формы, оформляет генически. У него сотни работ, которых вот опять Ильдар попался. Ну, это Ильдар, вот смотрите, какую он делает карету. А это вот какие-то колонны свежие. Ну, скоро вам покажу фильмы про него. Просто руки не получается добрать, собрать эти фильмы. То есть он просто берет, делает. Памятник, знаете, памятник. Как его он даже не знает, просто берет, делает. А великие скульптора, там Микеланджело, сидят и бухают, понимаете. А пацану приходится забетонировать весь Николаев, потому что больше это делать некому. Представляете, это на Украине ему платят деньги. И меня на Украине вообще ничего не платят. Мне приходится вот какой-нибудь там в Австралию договариваться или там вот на Карибах какой-нибудь проект взять. А вот он сидит, пацан, и бетонирует все. Смотрите, это яхт-клуб, это такое место, все люди, будем с Николаева, достопримечательности идут там погулять, понимаете. И у него своя бригада, а это опять вот Очереднюк, ну что-то я не по порядку кинул фотографии. Он работает генически, ему тоже близка украинская тема, там казаки, шмазаки, вот это вот, ну я что-то их не делаю, этих казаков, там рыцарей там бы делал бы, а казаков что-то руки не стоят. А вот это ж вот, хотя мои предки донские казаки. А это еще у нас есть вот такая вот, будем говорить, Тушинская лавочка. Это тоже гениальный художник. И я вот его покажу в эту марку. Посмотрите, какие малые формы. Но он это делает очень долго и досконально. Но это художественный гений. То есть по его эскизам, наработкам, то есть не одно поколение работает. Мне повезло, что он с 18 лет попал ко мне и под мое крыло. И как бы я все, что у него было в башке,
скачал до себя и пользуюсь его знаниями до сих пор и с удовольствием. Смотрите, вот это его арки входные, это вот его совсем новое направление, оформление там геническая, морская тема. Вот смотрите, покраска какая. У него свой взгляд в покраске. Я веселые картинки люблю, а он более там сдержанный. Ну вот, ну как, каждый художник идет своим путем. Вот это же его в Мариуполе, когда в Донецке не было войны, у него была куча работы, он развивался, Донецк, а сейчас его расхерачили все, и работы не стало. И получается, пацан бедует, его руки никому не нужны. И вот он сейчас там где-то на рынке картошку носит, потому что с этим карантином как-то надо выживать. Вот его фонтанчик, вот он лезет в такие работы, как там Италия, Греция. То есть, ну, я уже давно прошел эту тему и даже не пытаюсь туда впрыгивать, потому что толку с нее не будет, заработка не будет. Вот он, Тушин, выглядит вот так. Смотрите, какие интересные мостики он делает. Ну, очень тщательно отработанные системы. А это вообще он пытался поднять свой бизнес в Киеве и поделал такие работы, авторские работы, вот цветочники, смотрите, какие интересные. Ну, опять, что толку с этих цветочников, если за них не платят деньги? А раз не платить деньги, значит, это тупо никому не нужно. За искусство надо платить деньги. Художник должен быть богатый, сытый, и тогда это хорошо быть. Художник не должен быть голодным и умереть в нищете. Это неправильно. Художник должен зарабатывать, ездить на хороших машинах и содержать свою семью. Это нормально. Тем более, если ты талант, тебя должны заметить и должны дать возможность работать. Вот его, будем говорить, фонтаны, его там вот наработки, вот это его беседки. То есть это еще такие мариупольский период у него был. И там сколько, 5-6 лет назад он пытался там раскрутиться, и камин, и барбекю, и целый пласт его работ вот именно донецкого направления. Также вот я вам показываю художника. Вот смотрите, несколько скульпторов художников, которые свой путь, и вот они, будем говорить, выполняют серьезные работы, и Тушин еще делает великолепные эскизы. Вот его эскизы домов. Просто это такой космос. Представляете, какие дома, беседки. И он их сотнями рисует. Я вот как-нибудь все-таки найду время, не могу с ним добиться. Я хочу сделать специально фильм о Тушине с его телефонами, адресами, чтобы можно было ему заказать эскизы. И вот, то есть, ну, это реальный специалист. И у него, вот, знаете, есть художник, который может рисовать. Вот, допустим, я могу чуть-чуть рисовать. А Тушин может писать музыку, то есть он может создавать. Я могу где-то перерисовать, где-то там чуть-чуть скомпоновать, а он может просто творить. Вот мы как бы работаем по нотам, а ему ноты не нужны. То есть у него уникальные способности. Смотрите, какие корабли. Вот это дом-корабль, или это просто входная группа. То есть вот, ну, просто, ну, великолепные работы. Где-то мне абсолютно, смотрите, какая беседка, вот даже, я даже не знаю, вот космос, представляете, или это просто альпийская горка, или это стоянка для машин, что хотите, то и думайте. А это вот я чуть-чуть и кинул своих эскизов, ну где-то я сфотошопил, где-то я украл, где-то придумал, слепил, но это мой взгляд на творчество, ну вот, как бы немножечко, чтобы блогера показать, и я немножко своего кинул. Ну, вот вверху домик, это от Куры, есть тоже такой один художник, тоже о нем можно целый фильм показать. Ладно, не удержусь, кину несколько эскизов просто. Это тот гениальный художник, смотрите, он рисует тушью вообще без этого, без резинки. Он такие чудеса делает. Вот у этих гениев и я и учился. То есть это вот то, к чему я стремлюсь. Смотрите, дома, дачи, гаражи. Представляете, какие тонкие работы. Ну, это целый пласт. Вот, ну опять, что толку? Он художник, а реализоваться он не может. Понимаете? Там, ну, есть вредные привычки, которые не дают ему ну, двигаться дальше. Но то, что он рисует, это просто, вот, смотрите, это несколько эскизов кинул. Есть еще у меня там Туганов, но это отдельный разговор, я вам просто покажу. Это космос, люди, которые живут в другом измерении. Это как вот Бетховен, Бах. Вот смотрите, дома. Это вот целое направление домов, которые нет аналогов. Они нарушают все законы, будем, привычной архитектуры, там вот сколько. А это, смотрите, он пошел в туалет, нарисовал на промокашке, я у него украл этот эскиз, он такой маленький был, я его увеличивал и зарисовал, это ВДВ и беседка. Смотрите, какие-то зомби, там и бесы нафиг, и вот Ширева
порево, бухло, собачка, смотрите, какой-то бес на какой-то каре, на какой-то собаке конченой едет. А там вообще девица непонятно, что она там, то ли его душит, то ли она душит. Ну понятно, что это сатира, что это шутка. Ну вот представляете, как можно, как это в бошку можно, чтобы это пришло, взять, нарисовать, миф какой-то там или Су-24, смотреть там звезды. Ну все это вообще не пришей, не пристебай. Ну вот тут есть вот такие художники. То есть вот такую как бы я сатирическую работу вам показал.